Любовь возможна лишь как апология другого в себе. Вот начало начала. У каждой принцессы своя мифология, но не у каждой есть Тадж-Махал. Вот он надвигается снежной лавиной. Молись, восторгайся и прыгай, и плачь. Такой осязаемый, неуловимый, шагни по ступенькам and try to touch. Попробуй забыться, исчезнуть в истории, услышь ее имя в журчании фонтана. Доверь себя гиду, безумным лекториям, что это гробница краса Индостана. Попробуй назвать эти яркие бредни велением судьбы, что навеки прославят любовь. Затем воспитай наследника, который со смехом тебя обезглавит. Что делать? От страсти теряют голову. Поэты, принцы, убийцы даже. Любовь обжигает расплавленным оловом. Любовь ласкает, как пух лебяжий. У каждой легенды есть кавер-версия. От бивня Ганеша до Оша Раджнеша значений и лил световая дисперсия струится к душе. Вот в поисках кэша снуют попрошайки и жалобно стонут, способный страданием разжалобить тигра. А рядом влюбленные весело тонут в своих романтических, радостных играх. Любовь есть всегда размышление об имидже того, кто любим. Здесь, на фоне громадного дворца, я кричу, пусть будут такими же и смерть, и любовь долгожданно, отрадно.